Маша, Бабак. Скажите, да. Маша, а, скажите, а мне нужно вынести эту курточку или что? Подождать, пока. Вы подойдите к Наталье Анатольевне. Так. Надо будет, опять же, фотосессия обязательно. Без этого ж никак вы же знаете. Нет. Нет. Вот, и можете забирать. Но я ж нигде это не вылажу, я отправляю туда, кто присылал. Они там уже сами. Бабак. Считается как их символ. Купянская, и мы поставили памятник на площади. Вот как вроде считается, как он охраняет, защищает. Ну там памятник, Ты памятник подарунок Купянской громаде, ведь героя Украины, народного депутата Украины. С другой стороны герб. Так в жизни получается, что то ли по воле судьбы, то ли по каким-то другим обстоятельствам. Я как самостоятельный человек, как говорится, самостоятельная боевая единица, всю жизнь закончила университет, скажем, у меня была хорошая карьера, свой дом, условия жизни приличные, поэтому все привыкла всегда решать сама. Поэтому для того, чтобы своих детей обезопасить. Я вывезла их просто на просто зону, где я понимала, что не только жить, существовать невозможно просто. Это, это словами не передать, понимаете, ни один человек не поймет, вот даже здесь вот, будучи, люди вроде понимают, да, война, да, стреляют, но пока ты сам это не услышишь и не увидишь, не переживешь вот этот мозговой шок, это ну, невозможно даже словами передать всю эту страшную картину, все эти реалии, которые просто страшны. Нам пришлось уехать с города, бросив при этом все. Все в прямом смысле этого слова. Все, что заработалось, все, что жизнь стала до и после. Вот знаете, нас называют вынужденными переселенцами. Я все время не смеюсь, а как даже, ну, можно даже сказать, что <смех>, смех со слезами, понимаете. Переселенцами назвать тяжело. Я даже в интернете написала, типа статуса поставила. Переселенец это тот человек, который головой какими-то э, определенными мыслями, какими-то определенными событиями готовит себя к своему отъезду. Он знает, на что он идет, понимаете, он себя к этому заранее готовит. А мы... Мы не переселенцы, мы действительно беженцы, потому что мы не переехали. Все, что человек переселенец забирает с собой, то есть люди переезжают из города в город, из страны в страну, они везут с собой вещи. У нас даже возможности такой нет, потому что вы сами знаете, что сейчас на блокпостах, я знаю точно, как волонтер, мы даже по три каши не можем передать, понимаете, в одной сумке, потому что оставляют одну, а две забирают, вытаскивают. Жизнь чистого листа. 40 лет жизнь чистого листа.